Thank you. Особливу силу тут знаходяться, як вважають спеціалісти, енергопортали. Це була незвичайна зустріч з людьми, які несуть світло для інших. Кожен шукає своє покликання, часом іде до нього все життя. Тож помандруємо стежками холоднояр'я. Побуваємо на шайвій горі, скуштуємо джерельну воду засвяченої криниці. Послухаємо цікаві історії про особливі хрести. Словом, це буде захоплююча подорож в минуле і майбутнє, а можливо і до самих себе. Доглядачу Шаєвої гори Михайлу Кривку, який знаходився в одному із енергопорталів, прийшла інформація, що на Глиняній горі на вершині є величезний камінь, але він під землею і глиною. Михайло Кривко зрозумів, що це піраміда. Тож звернувся він до своїх однодумців. І справді ця інформація підтвердилася. А ще Михайло Крипко запросив спеціалістів, які за допомогою лози знаходять джерела. Спостерігаючи за цією місцевістю, вони і передбачили, що джерельна вода знаходиться на глибині 6 метрів. Казали місце, де потрібно копати криницю. Воно було біля цієї величезної розкопаної брили. Це сталося у січні 2014 року. А в червні цю криницю було викопано. У розкопках брали участь Михайло Кривко, письменники із Києва, Валерій Шишкін та Наталія Калиновська та інші ентузіасти. Це почалося рік назад. На цю гору нас стягнуло, і ми говорили зі своїми товаришами, що маємо вийти на цю гору і подивитися і щось маємо поставити. Прийшов час, определений час. Ми все час їздили на Нуфріївський монастир і збирали тут травки. І один день, коли ми зібралися, були в монастирі, приїхали сюди, збирали травки, і ми збиралися в цей день вийти на цю гору. Тут почалося нічого, нічого, дощ, гроза, молня і град. Ми зібралися і швидко давай їхати. Три дороги було, і я посередині поїхав і застряг. Тобто не пустило чого, бо говорю, закінчиться дощик, а потім говорю, приїдемо подивимося, що там. За п'ять хвилин приїхала ззаду машина, трактор і витягли нас. Коли на цю гору я вибіг, вибігав прямо, і молнія прямо вдарила в ноги, я прямо впав на коліно і почав так розгрібатися. І побачив камінь такий в муху зарушив. Я по одному, другому, третьому камню забігаю і вибігаю на горку. Там три камня, ви там побачите. І я почав молитися. Один круг, другий, третій теж тільки круги йду, і б'є молня така. І виходить символ знака. А в кінці хвостика цього знака стоїть хрест. І ми не знали, що це за хрест. Коли по інтернету почали шукати, це Афоновський хрест. О, на Афоні монастир Пантелеймона Целітіна наших православних. І все воно так зв'язано з цим. От і пішло, і все з першого. Потім це пантелімоцелітеля періо, потім показало Спаса і показало Тройцю. Ну, Тройця незвичайна, незвичайний хрест, як звич... ну, він в золоті весь, і незвичайний хрест тут. Ну, багато консультувалися все. І сказав, так не смерть, тебе судить, поставить те. Що тобі показують, і от вони поставили те, що показуємо. Як стар сказав, який би хрест не поставили, а він служив, слава Господу нашого. Через що Господь єдиний, неділімий, і ми не повинні ділити ні віри, ні релігії, нічого. Все. Ми єдині. От. Це місто показало потім, після всього. Це перший істочник пантелімонаселіття. Другий буде істочник Спаса. І третій буде святої троці. Це на кожний рік маємо така задача. Посипі через 29 років має бути тут Свято Троїцький мужський монастир, відродиться те, що колись тут було. Во славу Божу нашу. І всіх святих прадніх виконуючи вітків. А цей істочник, цей істочник будемо говорити так, допомогли. І будемо і голова Гуляй-Городка, і Вергуні, та то саме є, тобто, ну як способствували все. Ну, основне. Ось... Істочник от, нам водичку достав тут. Він займається вже все своє життя достає водичку. Його сьогодні день народження. І відкрили істочник пантелімунаселітеля. І от він буде з сьогоднішнього дня очищати свій дух і тіло. От. А так всі причасні до всього. Кожен має внесок свій. Є такі друзі, що допомагають, і воно прийшов час відродження цього. Відродити себе, відродити свій корінь, тому що ми без корінь ніхто. А от ми його знайшли і тепер будемо чистити і відроджувати. І будемо мову знати, і будемо віру свою знати. І ось ця особлива мить освячення, яка запам'ятається на все життя учасники цього дійства, впевнені. Ця вода, ця місцина зцілить душі багатьох людей, які шукають гармонії у житті. Починаємо з себе все. А це все зроблено для всього живого суші на цій землі і вселені. славу Господа, наше небесне, і Духа Святого, всіх святих, всіх прадників, нікому ж духовним станників, вовіки віку, амінь на віки вічні, амінь. Мір всім, миром, всім на віки вічні, амінь, всім амінь. амінь. Тому що ми, коли приходимо на такі святі міста, ми дождь говорити мір вам, мір вашому міру, миром ваш мір. Коли заходимо, виходимо, то Мір вашому міру і подяка. Тому що ми дождні общатися. Це, ну, знаєте, я вам скажу так. От що ми бачимо, це ілюзія. А от коли закрили, це вічність. Не ми перший, не ми останні. Разом понад усе. Разом це дух, разом це віра, це любов, разума. От. Отак ми й дождній йти. С любовью до Бога, то и Бог дает и силы, и духовность. Мы восстанавливаем традиции, украинские традиции наших предков, тех предков, которые здесь были, здесь жили, здесь восстанавливались. И действительно мы сегодня находимся в знаменательном месте, потому что то, что здесь сегодня было открытие святого источника, Пателемона Целителя, это еще раз нам дает силы укрепить нашу Украину, силы для наших людей и показать, насколько у нас наши прадеды были с богатым опытом, с богатым видением. То, что нашему народу всегда приносило твердость, уверенность. И в это знаменательное время для Украины, я считаю, что когда Украина возрождается, когда возрождается духовность, то вот открытие таких духовных мест, это дает еще больше устоять нашему народу, еще больше воскресить. И спасибо большое тем людям, которые здесь работали. Спасибо Валерию Шишкину, спасибо Михаилу Кривко, спасибо Андрею Мачульскому. Потому что это все восстанавливались руками этих людей. Это было здесь абсолютно каждый кирпичик, каждая работа здесь была создана вот именно трудом этих людей. И не только этих людей, и многих других людей. Каждый чувствовал зов, каждый чувствовал, что он хочет приехать сюда, и чувствовал, что здесь он хочет быть действительно сопричастен к восстановлению истории, украинской истории, нашей нации, к тому, что каждый сюда приезжает и исцеляется этой водой, и вода дает эти силы, и когда ты даешь природе восстановиться, и природа тебе взамен тоже дает восстановиться, все это дает возможность ощутить человеку, наверное, внутреннее спокойствие, благополучие, что ты можешь на этой земле оставить какую-то частичку не только для себя, но и для своих детей, для своих внуков. Очень приятное, очень радостное ощущение, что спасибо большое, что в холодном яре, именно в таком месте, где наши казаки очень долгий период времени жили, проживали. И благодаря тому, что э, вот сейчас восстанавливаются эти места, не нужно ехать в далекие края. Оказывается, нужно знать очень хорошо нашу историю, нашу Украину для того, чтобы вот здесь быть сейчас и знать, что есть возможность ощутить э, внутреннее спокойствие, исцеление и души, и тела, как говорят. И спасибо, наверное, природе, всем силам, которые помогли нам это все восстановить. Это место, то, где говорят о возрождении Украины. Когда она возродится? Вот она начала уже возрождаться. Это то место, где люди будут получать здоровье. Здоровье и духовное, и физическое, и эмоциональное. Это наша святыня. Я э, много слышал о местах, таких как э, Шали, Ша например, как Тибет, как Гималаи. И э, понимал, что там что-то находится. Но пришло время, когда начал понимать, в Украине тоже есть места силы. Вот это место, Шаева гора, он называется сейчас Малый Афон. Это наша святыня. Наши предки очень ценили все это. И слава Богу, что у нас наш... на моей жизни пришло время, что я могу к этому прикоснуться. Моя жизнь стала меняться с этим местом. Почему? Потому что я вкладывал сюда свой труд, свое время, свои знания. И теперь я об этом хочу написать. Следующая моя книга, она и будет в том числе и об этом месте. Тут вода особлива. Чем она особлива? Ну, во-первых, в том, что это натуральная вода, это природная вода. Она идет прямо с колодца, не через какие фильтры, не через какие насосы. Вода, которая имеет энергию земли. Эта вода, она является лечебной. лечебной. Анализы робили? Нет. А, Попереду, я думаю. Я вам скажу, я, не я занимаюсь водой 10 лет, уже 12 лет да, так сложилось, что я люблю воду, люблю природную воду. И первый признак, чтобы понять, полезна тебе вода или нет, это вкус. Если она вкусная, какой бы ни был анализ, это все химические элементы. Если вода вкусная, значит, она уже, организм не обманешь, она уже полезна. Понятно, что на анализ мы ее отдадим, понятно, что здесь есть осадок, потому что она идет э, с недр, там глиняный осадок будет. Это голубая глина тут, так? Да, место чем уникальное? Обычно голубая глина залегает на глубине 40 метров, а здесь на глубине 3 метра. И э, люди, которые занимаются своим здоровьем, понимают, почему важно, почему именно голубая глина. Потому что голубая глина имеет вибрацию земли. И наша клетка, если имеет вибрацию земли, человек здоров. Почему появляется болезнь? Изменяется вибрация. И вот глина эту вибрацию восстанавливает. Если человек себя плохо чувствует, если есть у него слабость какая-то, он просто может взять этот напиток и выпить. Это, будем говорить, мать природа дарит нам свою энергию. И просто наша задача, что к этому бережно относиться. А далі було підняття на Шаєву гору. Ішли з миром і молитвами. На цій горі за кошти Михайла Кривка споруджено три хрести. Про них теж прийшла інформація Михайлу А ці камни, что находятся в земле, вказывают шлях до трех хрестів: Пантелеймона, Целителя, Святой Троицы и Спаса. Такие сами хресты есть на Это энергоцентр Украины. Для того, чтобы попасть на энергоцентр, человек должен быть в первую очередь морально готов. Во-первых, ну, безусловно, здесь не ругаются нецензурными словами. Сюда нельзя приходить, извините, выпившим или курящему человеку. Сюда человек приходит, пополниться энергией. И в первую очередь, чтобы прийти на такое, на такое место, нужно знать, зачем. И человек, который понимает, что он может взять отсюда силу матери природы. И для того, чтобы зайти в это место, нужно сначала поздороваться и сказать, здравствуй, мать природа, я пришел с миром в твой мир. Как приходишь к доброму хозяину в гости. Когда приходишь с миром, ты, наверное, это же и получаешь. И тогда природа тебе все отдаст. Почему? Потому что такие места, они очень редкие в Украине. Я вам скажу, если в Западной Украине в, и таких мест больше, в центральной Украине это места единичные. Ну, Холодный яр это вообще и географический центр Украины, и энергетический центр Украины. Вы знаете, когда есть такое место, Украина выживет в любых ситуациях. Люди должны это понимать, знать и быть спокойны. Да, сегодня у нас не, такое, не та ситуация в стране, которой бы нам хотелось. Но это место дает надежду, дает веру. Поэтому я хочу, чтобы то путешествие, которое мы идем, чтобы мы получили все удовольствие. Именно на этом месте Михаил Кривко, когда пришел сюда и была гроза очень большая, у него появилось видение, видение в виде столь необычного креста. Он не видел до этого разный крест, он пришел домой и его зарисовал. И он спрашивал служителей культа, у, у, у служителей церкви, что это за крест, и не все смогли ему ответить. И только один из старцев ему сказал, что это Афонский крест, и он поехал на Афон как паломник. И там он увидел на вершине такой же крест, только это крест дубовый, а там крест металлический. Вот такое, ну будем говорить, совпадение или видение, которое под, имеет свое подтверждение. Это один из энергопорталов, одна из вершин Шаевой горы. Это э, крест э, Пантелеймона Целителя. И в, в кресте над э, иконой, если вы видите, это камень с горы Афон. Это целебный камень. К нему можно прикоснуться э, лбом э, Индусы это называют третий глаз, и человек может получить прозрение. Поэтому очень такое необычное место. Сколько раз вы находились тут на этой горе? С этой горой я познакомился, она начала возрождаться год назад, 12 числа июля месяца прошлого года был установлен этот крест. Мне была достойна такая честь, что я нес его на своих плечах и у тротуарная плитка, которая здесь служит, мы тоже ее с моими товарищами несли в руках. Это был очень тяжелый труд, потому что здесь, это, это так кажется, ее немного, здесь несколько тонн ее, вот чем говорится. А сейчас, конечно, я здесь бываю регулярно, наверное, уже больше десятка раз здесь был. А вы пытались, что чувствуешь, когда поднимаешься на гору? Спочатку было очень то ты, идти, потом не помечала. Да, вы знаете, места, очень, места эти очень необычные, они не изучены. Тут открываются какие-то надспособности человека. И отсюда не хочется уходить. Здесь спокойствие, уравновешение. Я вам скажу, основная масса людей современных хочет покоя. Вот здесь находишь покой и умиротворение. Может, и не богатство, а спокой уже. Да, очевидно, потому что э, многие люди, которые имеют богатство, не имеют покоя, они бы все это поменяли, но не всегда получается. Богатство неплохо плохо а и не хорошо. Главное, для чего богатство? Если как для человека, для себя, человеку не так много надо. Вы сегодня видели, мы пили воду, ее достаточно, мы ели хлеб, его тоже достаточно. А богатство, чтобы что-то делать, да, это материально, это стоит денег. И наши друзья, единомышленники, они давали деньги на это, чтобы все это, вся эта красота, и могли приходить люди и пользоваться. Я бачу, там залишены гроши, Так, на ведрочение да, духовности игры. Люди оставляют, по, например, по мере возможностей. Второе, я скажу, что за год, здесь никто ничего не нарушил, не поломал. И никто не забрал эти гроши? Никто ничего. Пока все. Да, наоборот, люди приходят сюда, проводят здесь время и, наверное, не понимают, что это такое. Или ощущают, что они получают здесь. И с благодарностью уходят. Видите, как здесь ухожено все, здесь все это убрано. Ни одного паперца да, да, это здесь чисто, и здесь так все это поддерживается, это очень приятно. Мы находимся с вами сейчас на малом Афоне. Почему на малом Афоне? Потому что это энергетический, духовный портал, который связан с Афоном, с одним из святых мест на нашей земле. И действительно, здесь эти места связаны тем, что камень был из камень был из Афона привезен сюда, а камни на которых мы вот здесь находимся, они точно так же находятся. Они точно так же находятся и на Афоне, только они там находятся, конечно, в гораздо, э, очень больших пропорциях, то есть они очень большие. Вот, но, э, а эти тоже схожи, наверное? А это, эти, да. Точно так же вот так стоит на Афоне три камня. Вот, и когда Михаил нам приехал, рассказал, он говорит, я был, в, вот у нас здесь Малый Афон, потому что мы имеем вот эти три камня, это то, что там же самое находится на Афоне и установлены на этом, на в Афоне кресты. Вот. Поэтому э, человек, который не был на Афоне, и женщины, которые не имеют возможности побывать на Афоне, потому что мы знаем, что на Афоне могут быть только мужчины, они могут приехать сюда на Малый Афон, они могут исцелиться, они могут преклониться к камню из Афона, потому что это действительно великое достояние, не каждый человек может вообще прикоснуться к камню из Афона и исцелиться и получить благословение от Пантелеймона целителя, потому что та икона, которая вот на кресте, и тот камень, который здесь на кресте, они действительно были благосливны и на Афоне. Поэтому э, это место еще одно возрождение для нашей нации, для возрождения и исцеления духа и тела. Поэтому э, благодаря тому, что э, у нас есть вот такое место, мы теперь можем действительно чувствуете силу, чувствуете здоровье и иметь возможность, место, где мы можем исцеляться, восстанавливаться эмоционально, энергетически, духовно. Когда мы приходим вместо силы, то мы ощущаем, что не мы здесь на самом деле есть владетелями этой горы, да, этой природы, а на самом деле здесь есть хозяева. И эти хозяева, они нас везде окружают. Мы неоднократно здесь замечали очень разных зверей. Здесь и лисия нора, есть. Здесь и вот когда мы приезжаем, очень часто мы встречаем на святых местах и ящерицы, и а, ужи, и змеи, и а, орлы летают, то есть и такие интересные птицы, как у доды. То есть и неоднократно мы видели здесь и оленей, и... и лис, зайцев. То есть есть здесь звери, есть здесь хозяева, которые на данный момент здесь оберегают эту гору. И они вместе с нами тоже комфортно находятся. И самое интересное, что как только здесь вот мы появились, их как-то здесь мы не замечали, или они, может, нас не замечали. Но как только мы сливаемся с природой, мы друг другу не мешаем, и они ощущают, что от нас нет страха, от нас нет агрессии, и они тоже проявляются. Мы их, мы их видим, мы их понимаем, мы их абсолютно не нарушаем их покой, они не нарушают наш покой, и мы мирно находимся в этом мироздании мы сейчас с вами находимся еще на одном месте силы это а, крест святой троицы который был установлен это а, второе а, скажем, по назначению такое место силы, где люди приходят, набираются энергии, восстанавливаются. Вы видите, здесь очень красивые пейзажи, и на каждом месте есть свое вот место силы, свое предназначение. Мы с вами были на Святом Пантелеймоне Целителя, вот там люди очищаются, здесь люди набираются энергии, вот здесь люди набираются, здесь они исповедуются, здесь они духовно возрождаются. И, конечно, были очень интересные события тоже, когда мы устанавливали этот крест, опять же, крест был вручную установлен, все здесь сделано руками людей, и э, когда мы хотели установить здесь крест, то э, перед этим событием как раз произошел пожар. И мы когда пришли, мы сюда здесь немного огорчились, потому что увидели, что все здесь было выгорено. Вы смотрите, какая здесь красота, какие здесь зеленые красивые поля, да. И тут мы пришли, и было все выгорено. Но мы поняли, что это не просто так, это было. Огонь это тоже одна из энергий наших стихий, и наши прадеды это опять же умели этим пользоваться, да, потому что огонь, с одной стороны, он сохранял, с другой стороны, он э, очищал. Будет благоустроено, лавочки поставлены, чтобы люди могли действительно прикоснуться к нашей святыне. И каждый сможет абсолютно внести какую-то свою лепту. Ну и в то же время взять дар природы, взять эту водичку. Мало того, что здесь будет обливать водой, люди будут выздоравливать. из того, что мы захотели восстанавливать традиции в нашей семье. Семье, где мы понимали, что если мы возродим традиции в нашей семье, именно традиции нашего украинского народа. И в течение 9 лет мы собирали эти традиции. Мы спрашивали наших бабушек, прабабушек, мы смотрели в округе, какие традиции были у наших предков. Что они кушали, на чем спали, где. И они отдыхали, как восстанавливали силы. И вот потихоньку начала собираться эта информация. Мы стали понимать, что наши предки на самом деле, они имеют э, кладезь знаний. И такие, казалось бы, мелочи, но эти мелочи дают человеку свободно и комфортно находиться даже в наше такое информационное, энергетическое насыщенное время. Время, где есть жесткость, время есть, где быстрость движения, время, где очень скоротечное время, информационное время. И люди иногда просто не могут расслабиться, не могут отдохнуть. И вместе с Валерием, а он мой муж, мы создали в первую очередь традиции эти для себя. Но когда увидели, что оказывается эти традиции не только для нас интересны, то мы стали этим делиться. И когда родители и дети вместе выпекают хлеб, то в семье сохраняется абсолютно интересная атмосфера. Атмосфера спокойствия возобновляется, атмосфера уверенности, атмосфера того, что есть то, что ты можешь делать своими руками, со своей энергетикой, со своим настроением. И этот хлеб, конечно, ты кушаешь абсолютно с другими уже эмоциями. А есть то, как наши предки спали, мы восстановили вот гречневые подушки, потому что наших, оказывается, прадедов везде по миру называли гречкосеями. И а, мы собирали гречиху, и, естественно, эту гречиху мы кушали, и на этой гречке мы спали. И самое интересное, что казаки... В ярская республике они тоже использовали, потому что а, на чем ездили они, что было за седло. Седло было из гречихи, а, из льна, то есть лен, мешок льна, который был набит гречихой. И это дало, давало все а, в течение дня а, восстановить силы, а на ночь это была подушка. Вот такие э, секреты мы возрождаем, это даже не секреты, это традиции. Мы возрождаем и начинаем рассказывать, что э, как восстановить силы ночью, как восстановить силы утром. У вот тебя эти травы зебраты эти и подушки, да, да вот можно вы считать, видите, что Вы видите, очень много здесь трав, разно, разнотравье очень большое. И это на самом деле, это не просто травы, это наши украинские травы, из которых мы делали чай, пили чай. Потому что здесь мы увидим и медуницу, здесь мы увидим и э, бывает встречается зверобой, вот. Здесь мы увидим ромашку, здесь мы увидим чебрец. То есть это все те наши украинские чаи, которые опять же давали нам силы, которые давали нам в течение дня иметь бодрость. Вот. И э, это все то, что здесь находится на нашей земле. Не нужно обязательно куда-то ехать далеко. Сегодня мы о том, що честный камень, так звана голова шари его Кимось вкрадена, залишилися і сліди, ось звідси волокли чорні археологи, голову. І все ж Михайло Кривко, його товариші вірять, що обов'язково цю голову Шаєвої гори буде повернено на місце, де вона мала знаходитися, і охороняти від всього злого і гору, і нас, тих, які вірять і які не вірять у силу енергопорталів і у дива.